И всем привет, ребята! Сегодня я вам хотела рассказать, как выводить чехарду. Она у нас считается четырехэлементным монстром. Чтобы вывести нам чехарду, нам нужна будет конгушка и нам нужна будет лавотека. И если конгушку вместе с лавотекой скрестить, то у вас получится чехарда. Вот я скрестил, и у меня получилась чехарда. Конгушка плюс лавотека получается чехарда. И я вам, ребята, хотел сказать, что огромное спасибо, кто ко мне добавляется сюда в клан, потому что нас уже тут 5 человек, а у нас уже 55 уровень. До лавотеки нам осталось еще немного. Если еще кто-то вступит, то мы можем накопить спокойно на лавотеку. Вот мой ID. Вот. И смотрите. Еще хотел сказать, что спасибо огромное тем людям, которые мне отправляют ключики вот эти вот. У меня их уже целых 4. Они мне сейчас просто очень нужны. Я покупаю вот этих вот маленьких, которые из земли вылезают на разных островах. Поэтому всем спасибо. Ну на этом было все. Всем пока.